Всем привет, друзья! Меня зовут Андрей, и мы будем играть в Майнкрафт. Но не совсем, мы будем строить секретные постройки. Как видите, сзади меня. Мы начинаем. И будем вот такую тритый камин будем строить. А нам понадобятся кирпичные, каменные, кирпичи, короче, разные. И огнево. Огнево самое... Короче, не знаю, кто это строил или нет, но я нечаянно это построил. Берем. Так, подожди. Так, я уж сам забыл, что тут надо. Делаем вот так вот. Так вот. Так вот. Так вот. Так, дальше. Так. Подожди. Да, я просто ее запутал. Так. Тут так. Вот видите, что уже получается так. Так, вот видите, уже получилось. Идеальки. Вот тут мы ломаем. Так, что там? Угу. Дальше вот так. Так вот. Вот тут так. Так. И вот так. Вот что-то у нас такое получается. Так, вот делаем вот так. Так. Потом вот так. Стоп, не так. Я неправильно сделал. Я же говорил, уже забыл, как строится. Так вот. Так вот. Так. Так вот. Теперь, да, вот так. Так, и запись не оборвалась. Так вот. Так. Я уже забыл. Нет, все вспомнил. Так, высушить меня. Потом ломаем вот тут блоки. Вот так у нас получается. Потом берем и ставим блоки. Так, у нас уже вот это получается. Все, берем так, ставим. Так. Потом поднимаемся. Так. Угу. Ой, берем. Так. И у нас получается вот такой камин. Угу. Вот такой камин у нас получается. Красивенький. Если кто-то хочет попасть в мою егерскую березу, вот я вот сюда буду писать ваши имена в комментах. И кто больше получит лайков, сюда я его посажу. А вы запомните, как это строится. А на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачного настроения и всем пока-пока. Чао, какао.